Самира Зурабова из Кантышева выводит птицеводство Ингушетии на новый уровень. Делает это хозяйка фермы не количеством питомцев в хозяйстве, а их редкостью. Месяц назад на ферме у павлинов, голубей, фазанов и коз появились новые соседи. Птицы-гиганты, 2 африканских страуса. Многие знают нашу историю, то, что у нас мальчик общается с животными, то есть с птицами общается. Как-то мы начали с маленькой вообще-то птицы, с перепелки. Но потом уже перешли до более крупную птицу. Уже когда вы занимаетесь одним хозяйством, ты уже познаешь как бы дикий мир, имеется в виду, и уже потихонечку обновляешь фермерское хозяйство. Уже бывает более интереснее. Допустим, если вот мы завели одни перепелки, да, нам уже было интересно вот другие кур посмотреть, там, уток, там, фазанов и так далее. И вот так мы потихонечку перенеслись уже в Африку. То есть подумали, если мы заведем вот страусов, что же из этого будет вообще. И вот так пошла у нас страусиная, сначала перепелиная, страусиная ферма. Эти 2 страуса не первые африканские гости, которые были на ферме у Самиры. Ранее девушка уже закупала их сородичей, они были направлены на разные нужды. Около 10 страусов закололи, а мясо продали. Девушка отмечает, что у мяса этих птиц много полезных свойств, а отсутствие конкуренции в регионе позволило без проблем реализовать продукт. Люди, которые заболевают суставами, псориазом, вот именно страусиное масло и мясо имеют полезные свойства. В яйце тоже есть полезные свойства, как и в мясе. В страусином яйце тоже имеет полезные свойства. Это очень интересно узнать по вкусовым качествам. Отличается от куриного чем? Абсолютно нет. Вот даже если бы его приготовили, например, поставили бы и сказали бы, вот это куриное яйцо, не смогли бы различить. Вот запах, то есть обычное куриное яйцо. Но больше. Больше. Недоверчивые и пугливые. Это с виду может показаться, что страус – грозная птица, но это далеко не так, уверяет хозяйка. Свой большой клюв и массивные ноги эти гиганты используют крайне редко и только для защиты. Они боятся нас. Вот это однозначно. Мы даже им иногда валерьянку даем, чтобы они успокоились чуть-чуть. Особенности характеров есть какие-то? Особенности характера мы можем отличить их, то есть по цвету. То есть мальчики всегда бывают красивые, черно-белые, а мы, девочки, всегда бываем серым, коричневым. Так что разница в том, что девочки некрасивые, а мальчики очень красивые. Вот если кто-то захочет, например, заниматься разведением страусов, какие сложности они могут перед собой увидеть? Сложности практически, можно сказать, нету. Единственное, это должна быть у вас земля, то есть должно быть ограждение и должны быть стабильные фрукты. Питание, должно быть у них, одним словом, наивысшим, лучшим образом. Что любят? Фрукты, овощи, капуста, морковь, гранаты. Одним словом, недешевое удовольствие. Ну а в соседней клетке на ферме Зурабовых поселились австралийские страусы Эмма. Эти, в отличие от своих африканских сородичей, намного общительнее. Эта девочка так и норовит вас укусить. Этим 2 страусам около 4 месяцев. Они были выведены на ферме в инкубаторе. Из 10 яиц вылупились только 2 малыша, но как на заказ мальчик и девочка. Процесс инкубации забрал много сил и времени, делится Самира. Очень капризные яйца, я вам скажу. Можно сказать, высиживают их 55 дней. Ты наблюдаешь за этим инкубатором, что же там, как же там. В итоге бывает, что вообще не бывает. А бывает, что даже если получилось, то их надо очень сильно беречь хотя бы до 2-3 месяцев, а потом дальше они уже сами как бы справляются с климатом и так далее. А так, отличие, полезные свойства и то, что они любят, наравне любят с африканскими страусами. Любопытные и игривые. Эму отличается от своих африканских собратьев размером, строением ног, у них 3 пальца вместо 2 и оперением. А во всем остальном птицы схожи. Нужно отметить, что содержание этих пернатых практически безотходно. Мясо понятно, яйца понятно, кожа. В мире доказано, что именно сумки, куртки, которые делают кожу страуса, подделать их категорически невозможно. Вообще не получалось. То есть подделки страусиной кожи нету. Перья уже это используют для карнавальных подушек. Мне недавно в Пятигорске звонила одна девушка, прям недавно позвонила она.
именно спрашивала про перья. Вот они используют, они что-то там вот делают какие-то, и делают из них одеяло и подушки. Страусы – это хорошо, но главные здесь и самые многочисленные обитатели фермы – перепелки. Именно с них и началось хозяйство 4 года назад. За это время полезное хобби превратилось в бизнес. Мясо и яйца птицы у Зурабовых заказывают как кафе и рестораны, так и просто на семейный ужин. Особым спросом пользуются именно перепела на мангале, а также перепелиные яйца. Мусим Ганиев, Магомед Даскиев, Новости 24.